Владимир Тюнюков, солнечные чуваши, передаю привет, желаю крепкого здоровья и строят счастья. Пускай так будет, ерунда. Люблю красу родного края, когда весенним ярким днем встаю желанием, играя, сон, двигаю на потом. Зари восход теряет силы, прохлада утром мне нужна, а ночь уходит незаметно в моих глазах лучей игра. Над горизонтом сходит солнце, природа блещет красотой, С изурядов свойством этим, слугов без утра а у домой. Проходит день без принуждения, закат вечерний красит взор, А ночь приносит сновидение, когда наступит крепкий сон. И смысл жизни вижу в этом, порыву в радости моей И благородством непреклоном к любимой девушке своей. И каждым утром предо мной встает безоблачная даль, Моя мечта перед тобой, яснее твоих проблем едва ли. Свои неважные законы отдайте на поклон попу. Оставьте все мои проказы за суд и вольную судьбу. Я не знаю всех законов, но могу прожить и так. И отдам всю эту гадость, хоть душе своей простак. И пусть не тешит вас надежда, что буду верить вам опять. Вам не понять судьбы прелестные, смысл жизни не принять». А жизнь свою хочу украсить взаимным чувством к труду. И представляю ваших детях полет на высшую звезду.